Привет, ребят, с вами Никита, и это мой уже второй влог. Давайте подписывайтесь на канал, и давайте наберем 3 лайка. 3 лайка. Мой брат тоже считается, то есть 2 лайка, короче. Это, короче, мой влог. Да. Спасибо за поддержку, что у меня 4 подписчика. Да, я знаю, я начинающий только ютубер. Жалько моего брата 12. Суть, что я хотела сказать. Сегодня пятница, 25 число. Ставьте лайк, кому завтра в школу, потому что мне завтра в школу. И Матвею завтра в школу. Просто жиза. Влог. В этом влоге я буду рассказывать о моем спорте, которым я занимаюсь. Ладно, начнем. Сейчас, я быстро. Так вот, я сегодня расскажу, чем я занимаюсь. Я занимаюсь 5-й год пошел. Занимаюсь хоккеем. Много достижений, показать я их не могу, я не нашел их. Извините. В следующем видео покажу. Видео в следующем у нас будет про Fortnite тогда. Я там не очень хорошо играю, поэтому не судите строго. Я только начинающий, в принципе. Вот. Занимаюсь 5 лет хоккеем. Играю в команде Ястребы, занимаюсь в 3 кота. В 10 часов возвращаюсь только домой. Очень плохо. Сейчас у нас уже ночь. 10 часов. Мой брат там сидит в зале, снимает. Ну, не снимает, а... Ну, смотрит ролик. Влог этот, извините, он недолгий. Я, наверное, послезавтра буду видео снимать. Я хочу весной или в это воскресенье сделать рэп-клип. Я вам гарантирую, рэп-клип сделаю. Так что ждите от меня рэп-клип. Ну ладно, давайте. Набираем 2 лайка. Смотрим, будет 3. И я, как только набирается 2 лайка, или 3, Матвей тоже считается, я сразу же выпускаю новое видео про Fortnite. На Fortnite давайте наберем 4 лайка уже. И если наберется, то я сниму рэп-клип. И сразу же за ним видео новое. Договорились? Все, ладно. Влог у меня подходит к концу у нас, тем более там кто-то пришел. Ну ладно. Всем удачи, всем пока.